Если вы мучились вопросом, какую клавиатуру купить, Dark Project или Akko, то это для вас. Коллаба года в мире девайсов. Две новые клавиатуры от Akko и Dark Project. Модель 5075 и 5087. Могут быть на разных свечах, давайте их распакуем. Начну с 5075. В комплекте у нас маленький бокс, в котором сложены сменные кейкапы, два пуллера для свечей и кепок, отсоединяемый прорезиненный провод, гарантийный талон с инструкцией, защитная крышка от пыли и крошек, ну и сама клавиатура. По первым впечатлениям выглядит шикарно, ощущается также. У модели 5087 идентичная комплектация, и вот как выглядит она. Какой дизайн вам интереснее? Да, я мог сделать сразу полноценный обзор, но сначала попользуюсь каждой из них пару дней, а потом мы сделаем полноценные честные обзоры. А пока послушайте тайпинг каждой из них.